я тебя потерял, так что так это, сильно не пыли. А то просто его надо судить хули. Да без проблем, да. Что, нагрелся радиатор? Нет, холодно. Холодно? Короче, термостат даже не открылся, получается, да? Нет, термостат, Ну, тут мне кажется, открылся. Не, он как бы теплый на самих трубках, а посередине он холодный. Ну, то есть он же набегающим потоком. Ну а так, вентилятор что, постоянно включается? Или Нет, ну когда прогреется хорошенько, да. Да. Когда долго на нем топишь, то да. Короче, едем что тогда? По лесу, а там вниз туда, обратно. Сейчас в родник водички нальем, да и можем на трамплин, в принципе, поехать. Да, давай вот в горку, да, и вот это что ты озвучил сейчас. Так вот, я тебе говорю, там локаторы еще есть тоже. Такая гора прикольная, просто даже для себя посмотрим. Давай, да. Там в лесу. Это вот ты рассказывал про который, да? Ну да, сейчас вот. Вот давай-то в горку, потом локатор. И... Ну да. Когда я сигналю это, останавливаюсь там, я, может, Блять, я не слышу. не слышишь, да? Вот когда ты уже в притирку, и я торможу, вот я слышу. Ты можешь... Сейчас, подожди. Да что ты, ехай вперед. Куда? А будешь перекресток видеть, притормаживай, я тебе буду показывать рукой, куда сворачивать. Ну давай, да, в горку сначала заедем. Сейчас мы его в гору поднимемся, левее уйдем и опять поверх по той тропинке поедем. Только потом надо будет на дорогу там выехать, я тебе покажу. Все, понял, давай тогда. Ага. Я просто...